Тем временем хотелось бы начинающим туристам рассказать, как делать правильный костер. Вот, Света, ты расскажешь или тебе лень? Котик, Не лень. Света. Ну, тогда давайте я расскажу. Чтобы сделать хороший костер, выбираешь из группы 2 парней покрепче. Перед этим проверяешь зубы и мышцы и отправляешь их в темный лес. Даешь им с собой пилу и топор. Главное, им с собой не давать артезианской воды, могут не вернуться. После того, как они приходят с дровами, надо развести костер. Костер разводится с помощью нижних веточек, засушенных от кедра. Ага. А какие вот правильные дрова добавлять в костер? Дрова должны быть большие, похрену какие, и желательно костер должен быть высокий. Вот. Такой костер, если у вас будет дождь, вас не спасет, надо еще сюда добавить. Короче, нормальный таежный костер размером с бобровую хатку. А чего добавить? Артезианской воды надо добавить? Сухой артезианской. Артезианская вода не помешала еще ни одному костру. Можно добавить и ее, но рекомендую добавить бревен и веток. Бревна кладутся после того, как добавлено достаточно веток, и от них появились угли. Все. Вот эта фигня